В Новом Осколе прошел фестиваль «Молодые таланты Новоосколья». В нем приняли участие более 30 солистов и творческих коллективов района. Вокальный ансамбль «Девчата» из модельного дома культуры поселка Прибрежный – одно из самых ярких открытий фестиваля. Даниил Долженков играть на гитаре учился у отца. От него же узнал и песню, которую решил подарить зрителям, пришедшим на фестиваль. Город мой, мой новый оскол, в памяти моей ты будешь вечно молодой. Мой отец работал еще продавцом на заправке, и паренек приехал на заправку. У отца была своя первая гитара. Вот. И он попросил сыграть. И вот эту песню теперь поем с семьей. Это вот как наша семейная песня. На этом фестивале не выбирают лучших. Главная его цель – дать возможность молодежи показать себя и получить дальнейший стимул к развитию своих талантов.